камере все знали, что я передаю, помогаю ЗСУ. Я спілкувався, у меня был телефон, я полностью спілкувався с родным, спілкувався с керівництвом, все было. И по моим координатам, ну, насколько я знаю, три или четыре точки отработано. И наши хлопцы их там накрыли, то три с половиной часа Чернобаевка подпрыгнула. Над головой стоит, давай рассказывай. Мне просто мысля, что ну расскажу, Убьют. Не расскажу, все равно замучают, убьют. Вы разумеете, когда это бы два раза ставлю под стенку? Что ничего страшного. Страшно. Вот и все. Розпочався мір. У них були розпечатки Степана Бендера. <реш> а 4 просто. І вони розповідали, що це Гітлер. Тобто вони провокували вас, щоб ви проявили свою проукраїнську позицію? Так. Були такі, хто її проявляв? Були. Що з ними відбувалося далі? Получали. мне кажут, 15 суток карцера, некоторые месяц карцера. Вот они закрыли камеры уже вы, на выходе, там слава Украине. Ну и с камеры также же само кричат, героям слава. И все, возвращаются, кто что забрали, увели. Что потом с этими людьми произошло? Они просто исчезали. И много таких было? И человека три. У нас был в такой камере, я познакомился с Олегом по возможности, там передавал ему тоже информацию, что там происходит в тюрьме, и координаты передавал, где ракеты находятся. Потом познакомился с женщиной через угу. А У нее сын, я не могу, не буду вам тут называть его фамилию, он э, капитан или майор, ну радиационной локаторной системы. Збройных сил Украины? Да, да. Угу. И через нее я передавал ему информацию. Он также само через нее просил меня, что, надо, ну, что я могу узнать. Ну, там надо узнать за то-то. У меня были знакомые в Херсоне. Также сама уже по русским законам закрывали, к нам камеру кидали людей. И они уже знали, потому что по Херсону ходили где и что. Через них. И также сама все передавалось, все, точки ну, нормально отбивались. Я прятал постоянно телефон, удалял полностью все смс, информацию, часто менял аккаунт, полностью сбрасывал телефон сброс настроек. Уже начали искать, я написал, меня они, мне ЗСУ говорит, написали, что пока мне вообще ничего не, не делай, ну, чтобы не попасться. Ну, я все равно заставал и делал. Но. Мне и в камере так же сама говорили, если тебя поймают, тебя просто расстреляют. Я даже фотографировал скопления, они выходили там у нас вот это как раз наш корпус, вот это здание, где у них был штаб, там бывшая СБУ или что там было, они на, на крышах. Там их фиксировал, фотографировал и по количеству говорил, и машины, где склады, где они проживают что чеченцы, что эти, ну, просто бурята русские. Вот я же говорю, по моим ну, точкам, ну, склада, ну, точки 4 разбитых. Вот два склада на 90-й колонии за территорией, не внутри, а там за территорией, возле... Ну, школа, этот, школа тренировочная там, ну, школа бокса, что такое она там на острове там взорвали. И еще там пару зданий. Mm -hmm. Где ну, попали они. Что было такое, что на ну, вот сзади нас вот этот парк и там чуть дальше этот, как его находится. Воинская часть была. Да, этот человек мне говорил, что от меня это ничего не зависит, я чуть выше передаю, а они уже решают, делать или нет. И они, видать, ребята боялись просто бить чтобы мы не пострадали, потому что нас там было около 500 или 600 человек. Ну у нас на промзоне где был вот это вот в территории танки были, Уралы заходили, заезжали. Кстати, у нас склады, вот Урал заезжал на промзону и там склады слаживали они боекомплекты, снайперы были, танки два танка стояло у нас в этом. Ну, на промзоне. Потом ПВО стояло у нас на промзоне. Сзади нас стояло ПВО на промзоне. Когда ракеты летели, били по Антоновскому мосту, когда хотели разбить mm -hmm. его, чтобы не было. ПВО сразу когда срабатывал, у нас окна, двери, там, все там до такой степени шаталось, и вспышки были. Я спілкувався, в мене був телефон, я повністю спілкувався з рідним, спілкувався з керівництвом, все було. Ні, ти спочатку робиш, потім думаєш. До вас прийшло зараз те усвідомлення, під якою ви загрозою були? Ну, як сказати. Коли ж не ми вже спілкувалися з хлопцями з іншими ув'язаними. Ви вже знаєте, що ті про кого дізнавались, що вони передавали інформацію, що їх там ледь не розстрілювали. Я читала свідчення, що ставили перед десятиметровою ямою і казали, щоб такого більше не було. Ви розумієте, коли тебе два рази ставлять під стінку, не знаю, Знаете, что? за что. Просто так. И вот 5 ноября за мной пришли два чеченца было с ним. Вот этот Ковалев, режимник. И все, начали меня бить. За то, что узнавать. Перед... А перед этим уже месяц искали, кто передает информацию за Обыскивали камеры, искали телефоны. И была информация, что ищет, кто передает. Но, возможно, не один я там такой передавал, потому что тоже были же телефоны. Начали сбивать вот это вот. Я ж не знаю ничего. Ну и все, меня сзади чем-то ударили, разрубали мне голову, я упал. А Ковалев меня стал, а чеченцы сзади, стал перед лицом вот так вот. У него шприц такой, как вот в фильмах показывают, с такими колечками, типа сыворотка правды. Рассказывай, потому что, ну, сейчас. Меня повели в промзону с мешком на голове, потянули вот так вот под руки. И уже поставили там на колени, подняли, сняли мешок, а там яма 10 на 10 выкопанная. Возможно, даже для нас. И все, и меня вот это вот над головой стоит, давай рассказывай. У меня просто мысля, что ну расскажу, убьют. Не расскажу, все равно замучают, убьют и все, они простреляли, простреляли вот это над головой. Надели опять мешок на голову, потянули назад. Сказали, вызовут еще. Придут. Кинули в камеру. В камере все знали, что я передаю, помогаю ЗСУ. Потому что, ну, минимум ближе Украина, чем Россия. Я их там знать не знаю, хоть у меня и родственники там. Ничего мне хорошего там не она не дала. Я родился в Украине. І коли останній раз їх там, вони три, троє суток зводили боєприпаси. І наші хлопці їх там накрили, то три з половиною часа Чорнобайівка підприємла. Це все детонувало три з половиною часу. А ще коли побачив, коли наші хлопці зайшли, то це було саме, самі, кажуть, шикарне. Мить життя. Туда ти бачиш, що Україна повернулася в курсу. Ви про багатьох знаєте хтось, так як і ви передавали інформацію. Ви говорили до цього, що, здається, вам невідома ця цифра. Ну, от один, один два, Ну, двох точно знаю. Один поехал сейчас, может, даже на детском до сих пор сезон, осужденный за то, что он ну, передавал передал координаты. Его с колонии номер 90 привезли к нам на тюрьму, и мы никто не знал об этом. Даже Олег говорит, что все думали, что все, ну, не убили. В подвале держали, били, издевались, да, нас его в подвале держали. Я, я, гражданин Украины. Если я не пойду, то мне стыдно будет даже. Почему? Потому что девчонки такие, как вы, воевать идут, а я, блядь, здоровый пацан и не могу пойти защищать Украину. Тогда я кто я? Говно. Поэтому я и пойду. Да я пойду. Я буду идти. Я извиняюсь, подаю папери и буду идти в ЗСУ. Как-то так. 没事。